Река прижимала ворота, заставляя их закрываться, а наклонные створки под давлением плотно запечатывались, из-за чего уровень воды с одной стороны поднимался по мере течения. Если бы ты попытался снова открыть ворота, давление воды сделало бы это практически невозможным. Но в нижней части каждой створки были небольшие клапаны. Их можно было открыть, позволяя воде проходить сквозь ворота. Когда уровень воды по обе стороны выравнивался, давление становилось одинаковым, и ворота можно было открыть без усилий. Эта древняя конструкция используется и сегодня, в Панамском канале. Там она создает шлюзы между участками канала с разной высотой. Когда корабли заходят в шлюз, их поднимают или опускают до уровня следующего участка, прежде чем они продолжат путь. Но поскольку эти ворота огромны, их вес начал разрушать петли. Именно поэтому их перепроектировали, сделали полыми, чтобы они могли плавать и не давить всем весом на крепление.